эти рассказы старого пердуна. Украину хотели... Кто хотел ее принять в НАТО? Байден четко сказал, мы не планировали. А тут старый пердун придумал. Нет, они же там точно. Что точно? Что точно? Сегодняшнее вообще смешно. Мать говорит, вот если бы Украину не хотели принять НАТО, я бы не напал. Что за чужо несет? Причем? Кто? Где? Когда? Украину даже не пригласили вступить в НАТО. Самое интересное, что Украина и Россия имеют те же самые соглашения с НАТО, о взаимо, так сказать, сотрудничестве, не более, не менее. Такой бред, который аж противно слушать. Да, самое интересное, что этот бред повторяет и наши политики. Вот, вот, вы же понимаете, НАТО, при чем тут дурное НАТО? НАТО вообще никакой силы не представляет, она показала полную бездарность, полную. Ракеты бьют по территории НАТО, они не видят. Шахиды залетают, они не видят. А что они видят? Не, НАТО это... Ну, я понимаю, что Кремлю надо было что-то придумать, и он говорит, вот НАТО, НАТО! Пусть идет. Нет, конечно. Главная цель Кремля, они хотят заставить Украину отказаться от завоевания Майдана. Вот это война. Да, революция гидности поменяла уничтожила Украину времен Януковича. Что есть есть. Ну, вы сами помните, что Янукович довольно, ну, скажем вот так, я бы сказал бы, Украина времен Януковича. Ну, не только же Януковича. Дружили с Россией. На территории Украины было довольно много российского бизнеса. Украинские компании сотрудничали. Вообще, в 2013 году товарооборот Украины с Россией достиг как бы рекорда. Да, такое было. Ну, чтобы вы правильно поняли, доходило до того, что 60% всей внешней торговли Украины это была Россия. Это ужас, просто ужас. Причем обращаю ваше внимание, что Украина больше покупала в России, чем продавала. Да, покупали очень много газа. Очень много газа покупали, покупали э, нефтепродукты, ну нефть, не, там даже нефть, ну больше нефтепродуктов. Вообще, тут получалась такая ситуация. Украина больше покупает в России энергетических ресурсов. Ну, те же нефть, нефтепродукты, потому что энергетические ресурсы. Продает в России металл, да, тогда мы довольно много. Продукты питания. Действительно, Украина очень много продавала в России продуктов питания. Э, Продукции химической промышленности, целой бумажной. И действительно, товарооборот был просто ну, сумасшедший. Ну, Что правильно поняли, вот если сейчас сравнить, ну, взять до войны, вот, давайте так. До революции, после революции. Ну, давайте возьмем, чтобы уже не брать полностью такие критические годы, э, возьмем. Э, ну давайте 18-й год. То смотрите, товарооборот Украины с Россией упал тогда в 10 раз. 10. Ну, чтобы вы правильно поняли, да. И тогда действительно Украина была полностью зависимая от России. И вот это вот Россия хочет вернуть. Вот, вот главное цель. Для России очень важно поработить, поработить Украину. Сделать с Украины своего вассала, колонию. На сегодняшний момент